Здравствуй, я Саула. Буду очень рада твоей подписке. Напоминаю, что в моем телеграм-канале можно заказать свой авторский сюжет, а также послушать мои кавера. А теперь отдыхай. Знаешь, я всегда думала, что уют — это про вещи. Мягкие пледики, правильный свет. Вот этот вот треск дров. Но сейчас я понимаю, уют — это когда молчать не больно. Когда тишина — это не пустота, а просто обертка для тепла. Ты ведь даже не знаешь, как это странно. Сидеть вот так, чувствовать плечом твое, и при этом говорить тебе что-то сокровенное. То, что я даже подругам не рассказывала. Потому что подруги, они слушают ушами, а ты будто слушаешь даже кожей. Мне всегда казалось, что любить — это громко. Это поступки, слова, какие-то невероятные жесты. Ну, знаешь, как в кино. Бежать за поездом, кричать под балконом, дарить океан роз. А с тобой я поняла, любовь — это когда можно быть слабой. Когда не нужно притворяться, что у меня все под контролем. Можно просто сесть на пол, растрепанный, уставший, и сказать: мне холодно. И ты ничего не ответишь, просто накроешь меня пледом, и станет жарко. Вот ты сейчас сидишь здесь, я тебя вижу. Но бывает, знаешь, это чувство, когда человек рядом, окажется, что он уже уехал мысленно. И я иногда боюсь этого. Боюсь, что когда ты уйдешь, в комнате останется только этот камин. И он будет гореть, но не будет греть. А ведь ты греешь даже когда далеко. Знаешь эту фразу? Я ее где-то вычитала, но она прилипла ко мне. Это как радиоактивное заражение или что-то в этом роде, только в хорошем смысле. Ты уедешь в командировку, а я буду сидеть так же. Пить этот чай, и мне будет тепло. Потому что ты оставил мне этот свет. Странно у нас устроена память. Она запоминает не слова, она запоминает шум дождя за окном. Когда мы лежа молчали. Или вот этот звук, как угли проваливаются и тлеют бревна. Как твоя тень танцует на стене, как ты дышишь. Ровно, спокойно. Это действует на меня лучше любого снотворного. Ты же знаешь, что я болтушка. В детстве меня называли говорящий радиоприемник. Мама говорила: дочь, воздух кончится, пока ты расскажешь, как прошел день. А сейчас я могу молчать. Просто потому, что ты рядом. Но я хочу тебе сказать кое-что, пока огонь не погас. И я не хочу от тебя подвигов. И не хочу, чтобы носила меня на руках.
хотя это было бы приятно. Не хочу бриллиантов, 1000 роз. Я хочу вот этого. Чтобы мы старели вместе, смотрели в камин и вспоминали, как мы были глупыми и молодыми. Да, возможно, звучит по-детски, но почему же не помечтать? И я хочу, чтобы ты знал. Если я буду молчать дольше 5 минут, ты не думай, что я обиделась. Просто я наслаждаюсь. Просто я ловлю это чувство, когда между нами нет расстояния. Даже когда мы в разных комнатах. Слышишь треск? Это не дрова. Это мое сердце согревается от тебя. Ты ведь чувствуешь? Иногда мне кажется, что я люблю тебя не за то, какой ты, а за то, какой я становлюсь, когда ты смотришь на меня. Да, я становлюсь слабой, но самой лучшей версией себя. И я становлюсь домом. Спасибо, что ты есть. Даже когда просто сидишь и ничего не говоришь. Ты мое самое уютное место на земле. И не вздумай затушить камин. Пусть горит. Пусть я запомню этот вечер, когда мне было так хорошо, что хотелось плакать. От счастья. От легкости. От того, что ты рядом и никуда не уходишь. Вот так. А теперь давай просто помолчим. Пока трава не отлеет. Знаешь, я ведь не хотела, чтобы эта ночь заканчивалась. Совсем. Чтобы мы так и сидели, пока дом не остынет. Пока за окном не рассветет. Потом еще один день и еще. Ну это же глупость. Все когда-то заканчивается. Даже самый хороший сон. Но у меня же есть одна суперсила. Я могу остановить момент. Вот прямо сейчас. Я закрываю глаза и все зацикливаю. Твой запах, звук, как ты дышишь. Вот это чуть хриплый вдох. И чувство, что я в безопасности. Такое, знаешь, как в детстве, когда мама укрывает одеялом до подбородка. Я сохраню этот момент. Упакую в коробочку и положу в самое теплое место. А ты ведь даже не знаешь, что я сейчас сделала. Я тебя сфотографировала памятью. Так что теперь ты у меня там. Вечно сидишь с этим вот полуулыбчивым лицом и с искорками в зрачках. И знаешь, что самое смешное? Когда мы поссоримся, а мы обязательно поссоримся, потому что я упертая, я достану эту картинку из памяти. И сразу станет легче, потому что ты все равно там, внутри меня.
греешь. Чай остыл. Как и все в этом мире остывает, кроме нас, надеюсь. Я вот думаю, а какими мы будем через лет 20. У меня будут седые пряди, но я буду их красить фиолетовый, потому что местная сумасшедшая старушка. А у тебя морщинки вокруг глаз, потому что ты много улыбался. И мы будем сидеть вот так же. Может, конечно, уже не на полу, а в креслах-качалках, потому что спины будут болеть. И ты будешь ворчать, что я опять подкладываю слишком много дров. А я буду ворчать, что ты храпишь. Вот оно, счастье. Скажи, а ты боишься, что я когда-нибудь замолчу насовсем? Ну, не то, что я перестану дышать, а перестану тебе рассказывать эти дурацкие истории. Перестану шутить про все на свете, перестану цитировать дурацкие фильмы наизусть. Потому что я иногда боюсь, что мой внутренний радиоприемник когда-нибудь сломается. Что однажды я проснусь, я не захочу говорить. А ты ведь привык к моему голосу как к шуму дождя, и без меня будет, наверное, слишком тихо. Хотя нет, не отвечай, знаешь, что ты скажешь. Я и так все слушаю. Ты всегда это говоришь. А я тебе верю. Потому что я и правда иногда думаю, что ты слышишь мои мысли. Вот, например, сейчас ты знаешь, о чем я думаю. Я думаю о том, как хорошо, что мы встретились именно в этот момент. Вон и дрова почти догорели. Я, наверное, сейчас выгляжу так смешно, растрепанная в твоем пледе с дурацкой улыбкой. Но ничего. Спасибо, что ты есть. Да, я уже говорила это, но, видимо, тепло и трава так на меня влияют. Спасибо, что ты не перебиваешь. Спасибо, что ты — это ты. Можешь пообещать мне одну вещь? Когда я умру, а я умру, потому что мы все умрем. Просто сядь у камина, как сейчас. И сиди там иногда. Ну, не плачь. Просто сиди и слушай треск. Потому что я буду там, в этих углях. И я буду тебе шептать все то же самое, что ты греешь, даже когда далеко. Люблю тебя.